Про те, як має виглядати ідеальна прокуратура в Україні, і що для цього потрібно зробити із чинною прокуратурою, чи повністю зламати систему, звільнити всіх набрати, давайте договоримося, що ідеальної прокуратури не існує. Это престижная, но очень тяжелая и неблагодарная работа. Даже если ее вычистим да, из коррупции, уберем оттуда коррумпированных, и неправильных и непрофессиональных людей, останутся только те правильные и мотивированные, которые работают, и будем набирать новых. Да? Это номер, цель номер один. То есть, в первую очередь, сами прокуроры, я к ним еще раз обращаюсь, которые на нас смотрят. Мы постараемся и сделаем все максимально для того, чтобы честные, порядочные, мотивированные, трудящиеся люди, прокуроры, следователи чувствовали себя достойными работниками и участниками процесса строительства правильной системы правоохранительной и служили обществу. Вот это номер один. Для этого мы нужны, нам нужно иметь свой порядок дня, самоочищаться, доказать народу, что мы не коррумпированы в первую очередь и жестко наказывать тех, которые реально мешают строительству нормального государства, учитывая военную ситуацию, военную обстановку, и чтобы они понимали, как можно попасть на работу прокуратуры, как тебя будут оценивать, как тебя будут повышать, как ты будешь подвигаться по карьерной лестнице какие премиальные и зарплату ты будешь получать, сможешь ли нормально жить и содержать свою, сыну, свою семью. То есть ты прокуратурой никто не разбогатеет. В нормальной прокуратуре не работают богатые люди, но там можно нормально прожить и иметь профессиональный престиж, что ты часть государственного института, который реально служит во благо общества этого государства и что-то строишь реально. Вот эти основные правила и объективные критерии оценки каждого прокурора, конечно же. Вот это самое главное. Это основные критерии, чтобы прокуратура работала Четко. И чтобы мы все знали нашу цель.